вовремя наградили, когда они тут домой говорят, фух, вернулись без потерь. А женщина, патриот, зовут Иоля, она будет у нас лайн. Слава Украине! Объяснить, почему в городе Славянске выше, чем в Киеве в полтора раза стоимость электроэнергии, то есть тепловой энергии. Мы уже прошли, получили ответы тепломорежи, э, тепломережи, горсовета, э, даже СНКРЕ мы получили. И получилась интересная ситуация. Мы задаем вопрос, кто дал цифры на отопление, которые утверждены были. Здесь отвечаю, НКРЕ, НКРЕ, область НКРЕ. Получаем ответ из НКРЕ. Говорят, нет, дали, как с области дали, так мы и утвердили. Я беру за февраль платежку и смотрю, что газ был раньше куб 70 копеек, в этом месяце нам газ пришел 7 гривен. Вот подумайте, какая у нас будет теплосеть, если будут такие цены. В тех домах, где нет счетчиков, они просто накидывают кубы. Цена на газ остается та же. Это получается. Нам закидывают удочку и смотрят, мы сидим эту цену или нет. Если мы ее съедаем, значит мы будем платить такую цену за газ в течение всего года. Я предлагаю каждому, у кого счетчики дома, какие цены на газ, написать письмо в Горгаз и спросить, кто это придумал, это я ценю, может это местная власть, откуда это все пошло. Посылать письмо наложенным платежом через телеграм, потому что... Если это будет просто письмо, они могут вам не ответить. А если будет у вас бумажка, что вы посылали это письмо, значит, ну, вы предоставите, что вам не ответили. Уже можно будет идти выше. А нужно каждому заниматься тарифами. Написал письмо, и уже ты будешь винить себя, что ты в этом не участвовал. Поэтому я предлагаю каждому, кого не устраивается, потому что потом будет поздно. Когда мы зимой видим платежки за газ, Плюс що там тепла сіль, В чому е, проблема? В тому, що ці всі постачальники комунальних послуг це є монополісти, які опосередковано належать олігархам. І їм взагалі-то все одно. Чи великі для нас ціни, чи маленькі. Вони просто порахували, що мені хочеться стільки-то. Розумієте? І все. І дивляться, правильно Таня сказала. Схаваємо, не схаваємо. Начну трошки бузіть, будуть скидувати. Не будем гузить столько оставлять. Я как-нибудь я себе расскажу, и такой семьи, о родстве, и мама была дождица, но не сейчас. Значит...